Очень интересная тема про храп. Сколько анекдотов про него присутствует. И, конечно, задача каждого человека, чтобы окружающие не страдали от того, что ты спишь и храпишь, нужно понять, откуда он берется. Так вот, в детской книжке «Тело человека» вот этот вот рисунок с детской книжки «Тело человека». Сейчас я вам ее покажу. Показана природа храпа. Как говорили нам в институте наши преподаватели, тыкните пальцем, где возникает проблема. Так вот, при храпе проблема возникает, как написано в детской книжке «Тело человека», в области шейных лимфатических узлов. При воспалительном процессе нос, пазухи, задняя стенка глотки, хронический фарингит. Всех, кого направляла, все приходят с этим диагнозом, особенно сейчас осенью. Любые процедуры, которые мы делаем, стоматологические, иногда даже массажи в области, косметические в области лица. Если при массаже мы застойную лимфу не вывели с вами в венозный угол, посмотрите внимательно, венозный угол, сюда у нас сводится лимфа с лица. И если она застаивается в области шеи, то нарушается работа как щитовидной железы, так и всех еще и костных структур. Посмотрите, в детской книжке у нас как раз показано, лимфатические узлы лежат на костной ткани. И если вы видите человека, у которого несимметрично расположены ключицы, мужчины по ключицам выбирали женщину, если они ровные, при декольте на бале, да, значит, эта женщина здорова. А если они асимметричные, посмотрите, от чего они асимметричные. Вот у тех, у кого асимметричные ключицы, это проблема позвоночных артерий. И это проблема лимфостаза венозного угла, о которых я постоянно рассказываю в видео. Тонкости работы с венозным углом, ошибки при работе с венозным углом. Это удивительное местечко в нашем теле, куда собираются отходы. Я объясняю, это 3 трубы с головы. При проблемах застоя в голове, а это хронический воспалительный процесс, уха, горла, носа, собирается отсюда лимфа с плеч, и значит, у нас при любом воспалительном процессе артроза, артрит, это что? Это лимфостаз венозного угла, плечевых, я имею в виду, сустав. Если у нас нарушен идет воспалительный процесс на слизистой желудочно-кишечного тракта, то у нас опять лимфа сюда собирается в венозный угол. И значит, работа качественная именно с венозным углом, посмотрите, вот он венозный угол, а посмотрите, какая сетка сосудов лимфатических находится у нас на шее. Мы с вами говорим о том, что да, это все ерунда, как мне доктор однажды говорит, это все ерунда. Я говорю, доктор, а ты сам храпишь? Он говорит, ну, конечно, Ольга Ивановна, да? Поэтому, если мы убираем лимфостаз вот в этих трубочках, это поверхностная работа с шейными лимфатическими узлами, везде показываю, онлайн-курс есть этому посвященный. И это работа с глубокими лимфатическими узлами, опять придется мне проговорить эту тему, потому что все забывают последовательность, которая у нас работает с поверхностными лимфатическими узлами и глубокими. И вот когда у нас будет длинная тоненькая шейка с отсутствием шейного лимфостаза, да, когда у нас ключицы выровнятся, а сейчас еще другая беда. Сейчас у нас начинают скулы выпячиваться после стоматологических процедур вперед. Посмотрите, почему она выпячивается у нас. Это опять лимфостаз на скуловой кости. Работа лимфатическим массажем в области лица. А тут мы с вами помним, что все у нас обязательно стекает вниз, вот что все забывают, и начинают работать, например, с областью лба при косметических процедурах, забыть
пройти путь, когда у нас с области лба все должно стечь в венозный угол. Всякое длительное напряжение в шее дает нам лимфостаз затылочных лимфатических узлов. И это опять застой вот здесь. Попробуйте-ка сделать лимфатический массаж перед сном. Вы удивитесь, потому что будет и сон лучше, потому что восстановится кровообращение в области центров сна. А если еще добавите и диафрагмальное дыхание, то мы с вами будем иметь проходимость главного лимфатического протока. Вот он у нас левый. Диафрагмальное дыхание позволит убрать лимфостаз в левом лимфатическом протоке. А значит, у нас активно будет стекать лимфа по закону притяжения Земли сюда, в венозный уголочек. Я желаю вам жить без храпа, потому что это всегда всех напрягает, особенно когда вы оказываетесь в каком-то коллективе, и тут вместе спать надо в палатке, да? Ну никак тогда не устраивает этот товарищ. Либо дополнительную палатку брать, либо лимфостаз убирать. Всем здоровья и отсутствия храпа.